Ну что, ребят, надеюсь, что вам понравилось это видео. Надеюсь, что вам понравилось. Еще раз повторю. Нажмите на кнопочку подписаться. Надеюсь, что это видео залетит в тренды. Кстати, извини, чувак, то, что скопировал тренд у тебя. Извини, пожалуйста. Ладно. Надеюсь, что вам, еще раз повторюсь, понравилось. Ставьте лайкосики, подписывайтесь. Это второе видео за сегодня. Всем пока-пока. Ждите еще от меня новое видео.